Вы когда-нибудь задумывались, не задает ли себе вопрос тот самый мужчина, который всегда кажется немного другим рядом с вами, может быть, тайно испытывает чувства, которые он слишком застенчив, чтобы признаться? Он этого не говорит, он не флиртует открыто. И все же есть что-то в его глазах, что-то в его тоне, что заставляет ваше сердце шептать: «Он любит меня». Но как на самом деле узнать? Мужчины часто скрывают свои чувства за спокойными словами, шутками или молчанием. Но правда в том, что их тело, их глаза и их мельчайшие поведения рассказывают историю, которую они никогда не признаются. Поэтому сегодня давайте углубимся в 6 скрытых психологических признаков, которые показывают, что мужчина тайно увлечен вами, даже если он изо всех сил старается это скрыть. Оставайтесь до конца, потому что последний знак изменит ваше восприятие его навсегда. Первое. Его смех выдает его. Вы можете заметить что-то тонкое. Он смеется почти над всем, что вы говорите, даже если это не так забавно. Даже когда вы просто обсуждали свой день, вы говорите: «Гх, я опять проспала», и он тихо посмеивается. Вы замечаете: так холодно сегодня. И снова эта теплая улыбка. Она не фальшивая, она не принуждена. Это допамин, гормон удовольствия, который выделяет его мозг, когда он рядом с вами. Видите ли, когда мужчина любит женщину, его разум ассоциирует ее голос, ее энергию, ее присутствие с удовольствием. Даже ваши самые маленькие слова становятся для него любимым звуком. Поэтому, когда он слишком легко смеется или часто улыбается, это не о вашем шутке, это о вас. Вы – причина, по которой его мозг загорается. И даже он сам этого полностью не осознает. Второе – его глаза молча признаются. Говорят, что глаза никогда не лгут, и в этом случае они действительно не лгут. Когда мужчина привлекателен для вас, его зрачки subtly расширяются. Это биологическая реакция, управляемая его нервной системой. Он не может это подделать, он не может остановить это. В следующий раз, когда он будет смотреть на вас, внимательно заметите, его глаза кажутся немного темнее или шире. Это не просто в вашем воображении. Его тело буквально пытается воспринимать вас больше. Это природный способ сказать: она важна. Не отводите взгляд. И когда он, наконец, отпустит взгляд, чаще всего это потому, что он боится, что вы увидите правду в его взгляде. Его глаза рассказывают историю, которую его слова никогда не скажут. Третье, он становится самосовершенствующимся о своих губах. Это очень интересно и очень человечно. Перед разговором с вами или даже в середине разговора он делает что-то маленькое, трогает или облизывает губы, кусает их немного или наносит бальзам. Это выглядит невинно, но психологи называют это жестом ухода за собой. Что-то в нашем подсознании срабатывает, когда мы хотим казаться привлекательными. Он, возможно, даже не понимает, почему он это делает, но эта маленькая жесткость говорит: «Я хочу выглядеть хорошо для нее». Это не тщеславие, это нервное состояние, смешанное с желанием. Ваше присутствие делает его очень чувствительным к каждой мелочи, его губам, его тону, его внешности. Это тихое признание тела о влечении. Четвертое. Он помнит мелочи, которые вы говорите. Вы можете забыть, что сказали несколько недель назад, но он нет. Вы однажды упомянули о своем любимом снеке, и однажды он удивит вас этим. Вы случайно сказали, что любите закаты, и теперь он присылает вам фотографию заката. Вы сказали, что у вас была тяжелая неделя, и он помнит спросить, как у вас дела позже. Это не случайность. Когда мужчина любит вас, его мозг воспринимает все, что вы говорите, как важную информацию. Он может забыть о сроках, но не о вашем любимом песне. Он может не помнить, что ел на обед,
но запомнит оттенок вашего лака для ногтей, потому что для него ваши слова не фоновые шумы, а эмоциональные закладки. Каждая деталь становится частью личного мира, который он тихо строит вокруг вас. 5. Он зеркалит вас, даже не замечая. Вы когда-нибудь замечали, что он меняет позу после вас или говорит слово, которое вы часто используете? Может, он наклоняется вперед сразу после вас или также скрещивает руки. Это зеркалирование, один из самых сильных невербальных признаков влечения. Психологически мы зеркалим людей, с которыми чувствуем связь, чтобы выстроить доверие и близость. Это подсознание говорит: мы одни и те же. Ты можешь чувствовать себя в безопасности со мной. Он не планирует это. Это не игра. Это инстинкт, тихий ритм, который происходит, когда двое находятся в эмоциональной синхронности. И когда это взаимно, появляется неоспоримая химия. 6. Его настроение меняется в зависимости от вашего присутствия. На первый взгляд это кажется мелочью, но на самом деле это один из самых мощных эмоциональных признаков, и его мужчине очень трудно скрыть. Обратите особое внимание не на его слова, а на энергию в комнате, когда вы входите. Когда вы внезапно появляетесь, он садится чуть выше, словно подсознательно хочет выглядеть лучше, его голос становится теплее, мягче или даже чуть более живым. Вы можете заметить, как уголки его рта чуть приподнимаются. Это естественная улыбка, которую он не планировал, но не смог подавить. И обратите внимание, что происходит, когда вас больше нет рядом. Его энергия падает, он становится тише, более отвлеченным или даже отстраненным. Как будто что-то исчезло. Это не совпадение, это эмоциональная гравитация. Вы становитесь присутствием, которое влияет на него не только умственно, но и эмоционально и физически. Ваше появление меняет его состояние. Его отсутствие оставляет тишину, которую он чувствует глубже, чем когда-либо скажет. Даже если он пытается притворяться невозмутимым, его энергия выдает его. Потому что когда человеку действительно важно, он не может не реагировать на вас. Его тело, его голос, его настроение тонко корректируются в зависимости от вашего присутствия. Словно его сердце узнает вас раньше, чем его разум успеет понять. Это такой переход, который тихо говорит: «Ты для меня важнее, чем я хочу признать». Последняя мысль. Когда вы внимательно посмотрите на все эти признаки, долгое и слегка застывшее смех, взгляд, который ищет вас даже в многолюдной комнате, тонкие движения губ, которые он делает рядом с вами, мелочи, которые он запомнил, несмотря на ваше забывание, бессознательное зеркалирование и неоспоримое изменение его настроения при вашем появлении, вы начнете видеть, как тайна медленно формируется под поверхностью. Это не громкое признание, нет драматической речи или киношного признания в любви. Вместо этого гораздо более честная коллекция маленьких, искренних, очень человеческих моментов, которые шепчут то, что не могут сказать слова. Он что-то чувствует к вам, и даже если он никогда не скажет это вслух, его действия уже говорят многое. Итак, в следующий раз, когда вы заметите, как он смотрит на вас с мягким, открытым взглядом, или почувствуете, как воздух вокруг меняется, когда он рядом, остановитесь на мгновение. Не списывайте это со счетов, потому что такие чувства, молчаливые и тонкие, зачастую самые искренние. Иногда самое громкое «я тебя люблю» не произнесено вслух, а ощущается в энергии, которая движется между вами, так же, как его присутствие вновь и вновь находит ваше, словно притяжение. Если это заставило вас подумать о ком-то или открыло глаза на тихий язык чувств, поставьте лайк этому видео, поделитесь им с друзьями и подпишитесь, чтобы получать
больше глубоких психологических инсайтов о любви и человеческом поведении. И напишите в комментариях, какие из этих признаков вы заметили у мужчины.